Мы привыкли, что в ванной у нас стены чаще всего отделываются керамогранитом. Но керамогранит не единственный материал, который можно применять для отделки ванной. Существует еще покраска, мебельные щиты и декоративная штукатурка. Вот это как раз та ванна, где мы скомбинировали керамогранит с декоративной штукатуркой. Посмотрите, как это получилось. На всех стенах сделан керамогранит, а вот этот угол, где расположился полотенцесушитель и унитаз, он сделан из декоративной штукатурки, и в целом получилось очень даже гармонично и симпатично. Вот напишите, как вам такое решение, нравится ли декоративная штукатурка в санузле и сделали ли бы вы себе точно так же. Или вы все-таки больше за плитку.